какими народными средствами можно лечить кашель. И сегодня с вами поговорим о самых популярных и эффективных рецептах. Перед тем, как я расскажу вам о самых эффективных и популярных народных рецептах, вы должны усвоить одну очень важную истину. Внимание! Кашель бывает разный. Он бывает сухой, когда в горле раздражение, когда там першит, когда там все сковывает. А бывает кашель другой, когда откашливается мокрота, когда идет ее очень много, когда она вязкая и густая. И это разные проблемы, которые требуют разного подхода и практически разного лечения. Еще один очень важный момент при лечении народными средствами и особенно фитопрепаратами – это противопоказания. И я вам сейчас очень коротко расскажу о самых главных из них. Первое. Фитопрепараты нельзя использовать детям-аллергикам, особенно с аллергией на цветение и аллергией на травы. Также нежелательно использовать препараты на травах для детей младше 3 лет без назначения врача. Также обязательно читайте инструкцию, потому что могут быть противопоказания по другим заболеваниям, если они у вас есть. И возможно, те препараты, о которых мы сегодня с вами поговорим, вам индивидуально не подходят. Травы и сборы от кашля лучше покупать в аптеке. Это даст вам дополнительную гарантию того, что препарат приготовлен качественно и по проверенной технологии. Также читайте инструкцию для того, чтобы правильно приготовить отвар или настой для лечения кашля. При сухом кашле можно использовать мать-и-мачеху, которая обладает отхаркивающим эффектом и смягчает слизистую оболочку. Вы можете пользоваться липой, которая очень хорошо обволакивает. Вы можете заваривать ромашку, которая обладает противовоспалительными свойствами, снимает боль, очень хорошо смягчает слизистую оболочку. Если у вас сильное раздражение, которое приводит к спазмам слизистой оболочки и к спазму дыхательных путей, вы можете пользоваться багульником, который хорошо снимает эти самые спазмы и увлажняет слизистую оболочку. При влажном кашле можно использовать шалфей. Он способствует выведению мокроты, обладает антисептическими свойствами, разжижает мокроту, снимает воспаление. Также вы можете пользоваться мятой, которая обладает противовоспалительными свойствами и смягчает дыхательные пути. Тем же самым эффектом обладает эвкалипт. Также вы можете пользоваться тимьяном или чабрецом, который способствует откашливанию, выведению мокроты и обладает антисептическими свойствами. Первое место для лечения у взрослых сухого кашля занимает ромашка, которая обладает антисептическими свойствами, убивает микробы. Обладает очень хорошим противовоспалительным эффектом и даже может снимать боль. Кроме всего прочего, ромашка очень хорошо увлажняет слизистую оболочку и тем самым хорошо лечит при сухом кашле. Заваривать ромашку можно как чай. Заливать кипятком 1 столовую ложку на 200 мл воды, настоять в течение 20 минут и принимать в теплом виде как чай 3-4 раза в день. Также заваренной ромашкой можно горло непосредственно в теплом виде полоскать. Если у вас при сухом кашле очень сильно раздражено горло до такой степени, что идут спазмы, очень хорошо помогает багульник. Потому что это растение содержит эфирные масла, которые, кроме того, что обладают противовоспалительными и смягчающими свойствами, они еще и снимают спазмы слизистой оболочки. Заваривать данное средство можно по 1 столовой ложке на 250 мл воды. Лучше залить холодной водой и дать настояться 5-6 часов. После этого в течение 15 минут прокипятить и принимать в теплом виде за полчаса до еды. И тогда спазмы будут уходить, а горло будет смягчаться. Также при сухом кашле вы можете заваривать смягчающие чаи с эвкалиптом, с мятой, заваривать мать-и-мачеху и пить ее как чай. Первое место по лечению влажного кашля у взрослых занимает шалфей, потому что он обладает противовоспалительными свойствами, способствует выведению мокроты, разжижает ее и обладает антисептическим действием, то есть снижает количество микробов. Использовать это средство можно следующим образом. 1 столовая ложка на 250 мл воды.
или молока кипятить в течение 10 минут и принимать в теплом виде перед сном. Первым средством для лечения у детей сухого кашля является липа, липовый цвет. Это очень хорошее средство, оно очень увлажняет, обволакивает слизистую оболочку и убирает у детей это кхеканье бесконечное, вот это вот раздражение в горле, их постоянный сухой надсадный кашель. Липа очень хорошо убирает. Кроме всего прочего, липа содержит очень много витаминов, обладает антисептическими свойствами. Каким же образом можем мы ее использовать? 2 столовых ложки липового цвета. Добавляем туда столовую ложку чабреца либо тимьяна. Завариваем все это пол-литра кипятка и кипятим в течение 5-7 минут. Затем даем настояться в течение 20 минут, и данное чудо-средство готово к использованию. Употреблять его нужно в теплом виде. Для того, чтобы оно было более сладким, туда будет желательно добавить мед, если нет противопоказаний. Для детей очень хорошим средством для лечения влажного кашля является чабрец или тимьян. 1 столовую ложку вы можете заварить на 250 мл воды, кипятить в течение 10 минут и принимать перед едой 2 раза в день. Для того, чтобы данный отвар был более приятным для ребенка, можно его подслащивать медом. Это средство способствует разжижению и выведению мокроты, обладает противовоспалительным действием и антисептическими свойствами. Ну и напоследок вспомним любимое многими, особенно теми людьми, которые застали 80-е и 90-е годы. Потому что это средство назначали все наши бабушки. Отличное и самое лучшее средство для многих людей от сухого кашля. Причем ингредиенты наверняка найдутся в каждом доме, даже если не ходить в аптеку. Это кипяченое молоко со сливочным маслом и медом. Необходимо стакан молока вскипятить, добавить туда чайную ложку масла сливочного с горкой, добавить туда чайную ложку меда, желательно с горкой. Все это дело размешать и в теплом виде маленькими глоточками выпить перед сном. Кроме того, что молоко обладает оздоравливающим действием, если его употреблять в кипяченом виде перед сном, данное средство очень хорошо обволакивает слизистую оболочку горла, снимает раздражение, убирает сухой кашель, и утром вы наверняка уже проснетесь совершенно с другим горлышком. Лечитесь правильно, подписывайтесь на канал. Увидимся. Пока.